Скажите, а да, да. если не вмешивались дела племени, да? То есть, если происходило это все разумно, правильно, то все было хорошо меня. Потому что, ну, какая, какой, например, какой народ, какое племя захочет или откажется от помощи, которая идет реально. А если не приходили и говорили, так, вот сейчас вот мы поставим вам местный совет, и сберем в этот местный совет куда-то, и он сейчас будет рушить ваш уклад. Естественно, люди говорили, зачем, нам ну, это не нужно, мы не хотим этого, мы там то-то, то, кто -то". А Кроме этого, вот на первых порах, когда так сказать, было еще без всяких провокаций, без вмешательства извне из за убежа, вот, то было нормально, хорошо. А потом начали, приходили люди, видели, пришла власть, и племя воспринимает эту власть, вот особенно по принципу Кунар там, где я служил. И никаких вопросов нет. Нет, это там не, подходило. Значит, надо было какую-то сделать провокацию, типа организовать или заранее информационную войну какую-то, о том, что они сейчас придут, всех ваших жен заберут, сгонят в единые какие-то коммуны там и вот. прочее. Как смотрели, белое солнце пустые. Вот там же, вот, когда говорят, вот придут красные сейчас, придет этот товарищ Сухов, жен всех заберет, значит, себе в горе, а люди настолько, мы не могли себе даже представить, что люди настолько вот, другого мировоззрения, другой культуры, друг, другого мира вообще. Вот. Ну а потом, когда наши э, пришли, советские войска начали активно поддерживать народную власть, а те между собой тоже не могли э, помириться никак. То есть разные были течения, борьба за власть, то есть интриги. Это вот, это потихонечку, потихонечку ну и все начинается с первого выстрела то есть первые выстрелы если начинается и кто-то погиб то в ответ значит, надо будет проучить их а это могло быть спровоцировано опять же или э, заранее исполняемой информационной кампанией или просто случайностью или какими-то просто элементарными э, значит, деньгами, которые предлагали кому-то за то, чтобы организовать вот эту группу, обстрелять, там, сбить вертолет, еще что-то. Вертолет сбили, в ответ на это, где сбили? Вот там, -то. откуда пустили там, ракету. Там. Вот ракету пустили из этого селения. Все. Задача это селение оцепить, найти бандитов. А где а ты их найдешь, если они сами не а конечно, в конечно. То есть это все такое Поэтому вот для меня изначально было, так сказать, это очень болезненно, почему? Потому что я многие вещи воспринимал глазами алганца, нашего человека, который пришел, носит форму советского офицера или советского солдата, не знает ни языка, ни культуры, ни обычаев, ничего не понимает и видит человека и говорит: "О, душман, дух идет". Ну как они его называли, дух. А так тоже -то, и мак, меня может и так было Вот это я тоже mm -hmm. сказали, что говорит, это дух. Я говорю, а как вы определили, что это душман? Он говорит, как? Ну он же в душманской одежде. Вот это самое. Знаете, душманская одежда. Mm. Он же в этом самом говорю. Или как в России сейчас в Чечне. Если борода, значит ты кто? Выяви. Ну, если борода у тебя, значит, ты бы и ну, ты просто... с бородой уходит. Настолько дешево, что вот мой знакомый, сколько я делал в Москву, да. его все время вот останавливали. Он как бы борода, да. да. нету регистрации, все, идем, да, иди, да. То есть пока, представляете, то есть если борода, то есть и он сразу говорит, ну, пошел дух, давай мы раз, развернемся там, как -то. Я говорю, что ты делаешь? Это идет декани. Крестьянин идет с этого самого, а на руке он винтовку несет. Он говорит, не винтовку, он тяпку несет. Скажите, пожалуйста, а бывали такие моменты, что там по несколько месяцев не с кем было говорить по-русски вам? Или все-таки там Нет. сколько человек вот присутствовало? Мы, в наших... Я общался в Из коллективе... какого на какой язык переводили чаще всего? Скажу. Ну, одинаково. Одинаково, из русского. Вот, ну, а с русского больше. У -у -у. Потому что, по сути, мы занимались не только так сказать, советованием, а в первую очередь, то есть оказывали инструктивную помощь. А в первую очередь еще и обучали солдат, mm -hmm. артиллеристов, разведчиков, инженеров. Поэтому проводили занятия классические, так как можно, собирали людей не обучили, и говорили, так, вот вы такой-то, что вы представляете? Мы представляем себе разведный взвод. Кто вас командир? Как вы действуете? Почему вы тут то так были не обучены? Потом всех обучали, обучали автомобилистов. А когда идет процесс обучения, то, как правило, начитка идет, и, детская, и потом семинарские занятия. То есть больше все-таки мы говорили, чем они. Вот. А потом, когда выезжаешь дальше, общаешься, так сказать, переводишь обратно языка. Общение у нас было такое. В полку у нас было три человека, водитель БРДМ, три советника, водитель БРДМ человека, три офицера, один солдат. Mm -hmm. Вот это круг общения, который был на русском языке. Но этого вполне хватало. Скажите, а как они вас воспринимали, то есть местное население? Mm -hmm. я, mm. я, я имею в виду не местное население, я имею в виду солдаты, эту часть, которые. Ну, они воспринимали меня как иностранца, который mm -hmm. иностранец, который приехал, знали, что я офицер, никто там скрывал. Mm -hmm. Имя мы не знали потому что они просто не понимали, я им пытался объяснить, я говорю, что я, меня как зовут, я говорю, меня зовут там Виктор. Они не понимают, значит, надо произнести так, чтобы было на их манере. Поэтому я произношу, что он ну, нормально, Виктор, раз. Они говорят, Виктор, я беру, тогда беру, пишу, пишу там, Виктор, раз. Вот они говорят, а, -а понимаем, рисует мне вектор геометрический. Я думаю, причем тут вектор. А потом открываю слова, и оказывается, что, как, что я произношу, что вектор, что Виктор одинаково. Поэтому говорю, не тот Виктор. Виктор это не тот мотив, геометрический, а Виктор, это я говорю, с в переводе с латинского означает победитель. Ну, говорю, победитель будет там, перузман. Они говорят, о, будем тебя звать перузман. Да. Поэтому у меня звали так. Скажите, а вот с ними человеческий контакт легко было находить? Очень много. Я могу сказать, что в принципе великолепные люди. Великолепные. Это афганцы настолько интересные люди, настолько хорошие, глубокие. Во-первых, назвать их афганцы практически невозможно. Потому что каждый раз ты общаешься с кем-то. То же самое как можно сказать, что Russian, да, или русский. Это может быть, могут быть кто. Это могут быть действительно русские этнические, это могут быть белорусы, это могут быть украинцы, это могут быть казахи, это могут быть мордва, это могут быть чуть там, да, чуди против, то есть все вот эти э, э, финоугорские группы. Поэтому там тоже да. это, но сами по себе люди, э, вот, которые, если взять и куштуны, и э, хазарейцы, и узбеки, и таджики которые там есть вообще то есть вот такая если взять нации как афганский народ единственный. то есть это, это люди очень такие хорошие чистые светлые а, с глубокой вот такой душевной такой культурой к сожалению уровень грамотности не очень был высок но люди с такими хорошими историческими корнями ну и опять же надо знать что это мусульмане вот, мусульмане сунниты, и как и все мусульмане, они, для них мир понятие, мир ислам, и понятие гость это святые. Поэтому, вот, по крайней мере, ну, не встречалось мне случае какого-то враждебного, отношения. Но опять же, может быть, это специфика работы переводчика, потому что к переводчику всегда обращается за помощью. Даже если где-то найти, отстоять свои права или где-то неправильно мы себя повели, mm -hmm. то все равно люди приходили с челобитной и как у афганцев было принято. Да, может какой-нибудь, да, вот интересный случай какой-нибудь, яркий такой, который мы запомнится с вот, в военной вашей практики переводческой. Интересный mm -hmm. случай. Mm -hmm. Проводим операцию В одном из ущелий, основное главное, основное ущелье, которое называется панши. Mm -hmm. вот. И в этом ответвление идет. Так сказать. Вот едем, идем в колонне, выдвигаемся на марше. Я смотрю, мы идем или третьим, или четвертым. А это было время. Весенняя распутится сразу после зимы, вот, то есть это где-то был февраль, вот такое время где-то, может быть январь, конец января. То есть, оно так и что-то вот такая сляка все, такой идет снежок, то дождь, то снег вот такой, все это все и, и вот эти вот дороги грунтовые, которые там были и все значит, превратились в кашу. И вот впереди я смотрю едут, вот, так сказать сидишь сверху там укрылся плащом плащ на смотрю перед, передо мной идет афганский БТР на афганском БТР сидят трое или человек шесть солдат вот они едут едут потом раз проходим проезжаем через какой-то там за каким-то кишлаком проезжаем дальше там стоят слева справа громадные такие деревья ну, они без листья не знаю что за дерево ну, потом смотрю где-то там кого он остановился с БТР спрыгивает Боец, солдат саргос их, в вот, таких шинелях, таких, шинеля, таких мешковинах из мешкавинных, вот. спрыгивает, подскакивает, и возле вдоль дороги вот лежит вот такой камень, такой большой. То есть он берет этот камень, ну, грязи, конечно, берет камень. Вот. Раз кладет на ПТ и сам залазит. Ну, в это время опять колонна двинулась. Ну, думаю, зачем он взял камень? наблюдаешь, думаешь, а потом думаешь, ну, может быть, когда вот особенно на склоне где-то там, что тормоза, может, под колесо подложить, ну, мало ли что, зачем человеку камень вот, я, я думаю, ну, потом они сидят, еще проезжаем, еще минут 20-30, потом смотрю, солдат достает штык-нож, начинает этот камень ковырять, ничего не получается, потом он, может, берет автомат калашниковый и начинает прикладом бить камень. А я же за ним не буду. Интересно, что такое? Ну, то есть почистил его. Потом в конце полез, там попросил там то, что -то, что, вытащили оттуда, не то молоток, не то еще что-то, начали там. Потом раз отбивает, почистит, раз в вот, и ест. Ну, так сказать, дальше. но ну, я уже, мой тут мое любопытство, ну все как только будет остановка, я же сразу туда подойду и спрошу, что же он, что же он за камень есть такой. Вот, все, при случае, приходим, где-то уже остановились, уже развернулись там на привал. Подхожу я к этому человеку, и говорю, что ты ел, он говорит, я ел, говорит, тут, тут. Вот такой тут потом я узнал, что тут это тутовник, шелковица наша. То есть вот эти деревья, это было вся шелковица. А оказывается, у то есть вот когда опадается шелковица, у нас как ее собирают, но люди на ней собирают, кто-то продает. А там они берут вот так вот венечками или чем-то так, сметают, потом все вот так вот поджимают, конечно, руки все черные, и под дерево оставляют. Следующая шелковица падает, они опять так. Потом в пыли там, дождь падает, еще что-то. И вот, вот куча по всей, вот, по всей долине, везде вот такие камни, они лежат. И они могут 10 лет, 20 лет лежать, на камне. Но оказывается вот эти камни, вот эти, которые эти питания, они спасли многих путников от голодной смерти во время войны, последней вот войны, когда Великобритания воевала с ними. Mm -hmm. То есть они берет вот это, он находит где-то его, отбывает. А представляете, это сухофрукт такой спрессованный. То есть они заваривают его в воде. Получается прекрасный узвар, то есть мощный витаминный напиток, который мы ну, витамины есть, и глюкоза, и все, сладкое шелковица. А то, что там грязь, она упадет, а осядет вот эта вся муляка. То есть они взяли, отварили, вот так, почистили нормально. Смотрите, у нас вкусно, сухофрукты. Вот это мне поразило.